Добрый день! Сегодня у нас распаковка очередной покупки из интернет-магазина Розетка. Заказ был доставлен своевременно, хоть и долго, потому что, наверное, такой поставщик. В данный момент это дрель, электродрель фирмы Crown, безударная. Коробочка, упаковка довольно-таки качественная, даже, скажем, очень качественная, поражает своей полиграфией и качеством картона. Что мы видим на лицевой стороне? Это бренд Crown. Очень много языков, то бишь во все этих страны, скорее всего, этот бренд поставляется, что очень радует. Модель CT10126, мощность 400 Вт, вид дрели. Надпись «Профессионал», что каждый пускай сам решает, насколько это профессиональный инструмент. Видим, что у нас обычный патрон, зажимающийся ключом. Видим, что у нас обороты стабилизируются электроникой. Видим, что у нас есть реверс. И видим, что у нас есть фиксация кнопки, насколько я могу понять. Очень радует, что даже на ручке есть надпись Crown, то есть довольно-таки все качественно сделано и все заточено под данный бренд. Опять же название модели, опять же номер модели. Что мы видим еще? Еще мы видим повторение всего того же самого, что было на лицевой. Поставщик. Кстати, заметьте, у нас что-то заклеено, то есть что-то от нас пытались скрыть. Основные характеристики опять же повторяются: модель, мощность, вес, потребляемый ток. Опять же много всего на разных языках. Соответственно, основные характеристики. Но они там будут дублироваться, мы дальше посмотрим. Вот основные характеристики дрели. Мы видим, что у нас патрон должен зажимать сверло от 1,5 до 10 мм. На практике проверено, что данный патрон спокойно зажимает миллиметровое сверло. Может быть даже и 0,8, потому что очень все там хорошо сделано. Сверление в металле нам гарантирует диаметр 10 мм, сверление в дереве 20 мм. По факту эта дрель может сверлить все намного лучше. И размеры указаны данной дрели. Опять же, производитель, точнее говоря, это место регистрации бренда Швейцария. Ну, само собой, произведен инструмент в Китае. И Швейцария здесь только номинально. Какие-то предупреждения. Итак, открываем коробочку. Что мы видим внутри коробочки? Внутри коробочки мы видим гарантийный талон от розетки, чек. Видим такую очень мощную брошюру, рекламный, наверное, проспект от Крауна с разными приборами и инструментами, которые он выпускает. И очень мощную, очень серьезную инструкцию. Есть инструкция пока русский язык я не вижу и украинский. Ну, а тут, по идее, есть оригінальна інструкція з експлуатації. Тобто є у нас українська мова. Но такой мощный, серьезный талмуд, как в серьезном технике. Итак, сама дрель упакована в кулечек. Шнур не резиновый, но и не самый плохой, довольно-таки мягкий шнур. Потом попытаюсь прикинуть, какая вот длина. Дрель у нас в кулечке. Сейчас, секундочку. Итак, у нас сама дрель. На дрели есть вот такая вот интересная наклеечка. Я так понимаю, что наклеечка от производителя.
никак не связано с розеткой. И если верить этой наклеечке, можно очень серьезно предположить, что эта дрель все-таки произведена в 2018 году, 11 число, 5 месяц, либо как-то наоборот, но год так точно у нас 18. И если мы смотрим вот на эту этикеточку на коробочке, нам заявляют, что производство березень 21, то есть не зря, наверное, она сверху наклеена. Но к самой дрели претензий особо никаких нету, все красиво в кулечках, патрон вот в таком тоже кулечке красивом, патрон брендовый, тот же самый Краун. Так, я пытаюсь закрыть щечки, чтобы вы увидели, насколько они качественно зажимают. Что здесь можно зажать любое сверло. Вот так это все выглядит. То есть миллиметровое сверло без проблем, даже 0,8. У нас есть в таком кулечке стандартный ключ для затягивания патрона. Дрель имеет вот такие, не знаю, видно не видно, потеки масла по всей длине. У меня не критично, я думаю, это просто из-за того, что она вертикально долго хранилась, наверное, что-то протекло. Вентиляционное отверстие. Очень важно, что это не какая-то наклейка, это все-таки литье. Это говорит, на мой взгляд, о качестве данной бренд дрели, потому что обычно здесь используется какая-то наклеечка. У нас есть реверс, ходит очень мягко. У нас есть фиксация кнопки, работает тут тоже очень мягко, приятно. Обороты на обратной стороне наклеечка с основными характеристиками. Обороты кнопкой регулируются очень-очень плавно. Сейчас попытаюсь включить и вам показать. Итак, шнур замерили. Длина шнура 1,90 м, то есть максимум 2. То есть для каких-то очень рядышком работ, каких-то изящных. Для тех, кто желает установить данную дрель в стойку, интересная информация. Вот эта часть, она имеет одинаковый размер, что здесь, что здесь. То есть она как бы ровная, не коническая. Единственная проблема, что если мерить вот так, то это 43 мм. Если мерить вот так, то это 42. Так что сами решайте, для кого это важно, для кого не важно. Итак, пуск. Можно очень-очень плавно регулировать. Очень-очень-очень плавно. Дрель работает мягко и тихо. Реверс переключается плавно, великолепно. То есть претензий к механике этой дрели нету никаких. Биений тоже нету, как вы видите. Единственное, что обратите внимание, что скорее всего, если вы будете покупать, у вас уже будет новая модель, так как эта модель снята с производства. И сейчас она идет с регулятором вот здесь вот оборотов на кнопке, что очень удобно. И с клипсой для того, чтобы можно было повесить на пояс. Так что думаю, все-таки будет выгодно купить следующую модель, которая более новая. И скорее всего, если вы будете уже заказывать, к вам придет уже новая модель. Всем спасибо за внимание и спасибо магазину Розетку за качественный доставленный товар. Спасибо.